Друзі, і тут друга частина інтерв'ю Дубінського. Нагадаю, що Дубінський це протеж олігарха Коломойського, який теж сидить. І я нагадаю, що саме Коломойський ініціював перемогу на виборах Зеленського. Він вкладав в нього гроші, і це було його протеже. І потім, вже, як Зеленський прийшов до влади, там щось олігархи між собою не поділили, між особичками якась там. І зараз Коломойський сидить в СІЗО. Чи він туди сам посадив, бо так він собі захотів, щоб в Америці не сидіти. Чи його туди так посадили влада Зеленського це вже зовсім інша тема для розмови. Але Дубінський сидить разом з Коломойським. І ось він зараз починає кидати правду. Правду говорити, правду висвітлювати всі ці мотиви Зеленського. Для чего это все он делает? Что он хочет спровокувати? Какая его мета? Слушайте и нотуйте Потому что там очень дуже много вещей правдивых. Мы находимся на пороге ядерной войны. И кто бы не хотел это скрыть, и как бы не хотели это скрыть, надо говорить и называть вещи своими именами. То что два дня назад иностранное посольство перестали работать. Правоохранительные органы не работали, судьи не работали, менты не работали, прокуроры не работали, а гражданам Украины сказали, что это ерунда и вражеская и ПСО. Даже Верховную Раду инду предупредили, что на работу выходить не надо. Почему? Потому что для власти Зеленского самое ценное это депутаты, мусора, прокуроры и депутаты. На этом держится власть Зеленского, а не на людях. Люди для этого лишь кровавая витрина. То есть, чем больше кровавого месива, тем дольше и лучше можно рассказывать о том, что нам что-то должны еще дать. Я называю это режим кровавой поберу. Вот то в систему, в которой мы сейчас находимся. Едем дальше. Вот мне честно, абсолютно все равно, это была межконтинентальная баллистическая ракета, ракета средней дальности, ракета короткой рапу и муравья. Вот мне вообще все равно. Вопрос в том, что это носитель ядерного оружия, который завтра может прилететь в ваш город. А у нас вокруг происходит радость по этому поводу. Вот, вот мы дошли до этого наконец-то, дошли до этой точки. Почему? Потому что для Зеленского ключевое, чтобы было в труху и пепел скрыто то, что наворовалось здесь за три года войны. Американское правительство выделило Украине 187 миллиардов долларов. Сколько из этих средств осели в украинских карманах, сколько в американских. Лучший способ скрыть любое хищение – это Пожар или взрыв. Ядерный так, вообще идеальный. В этом вся суть. Вот почему говорят, да это и все, ребят, да не переживайте, все нормально. Они хотят, чтобы прилетели. Хотят потому что для них этот прилет означает обнуление их ответственности. Вообще, в принципе, как то Они ни за что не будут отдышать. Как в Украине, в Зеленске, который завел все равно абсолютно тупик, который не сможет отчитаться ни за потери, ни за украденные деньги. Так администрация Байдена которые тоже будут вопросы, а как так они следили за всем, что такая огромная сумма денег осела в карман Кирилла Тимошенко, Зеленского, Ермака, Подалека, Умерова, Шмыгеля. Ну, кого находите, называйте, поверьте, это все одна банка. Им нужна эта ядерная война. И им нужны вы, как декорации, для того, чтобы сказать, смотрите, какой ужас. При этом, смотрите, вы все погибнете, а они будут в бункере. Не переживайте, с ними ничего не случится. Вот ровно так, как это было с жителями Мариуполя, Бучи, Мощина, Харькова. Десятков городов и сел, которые 24 февраля 2022 года не знали о том, что начнется война. Они знали, а вы не знали. Потому что вы должны были стать кровавой декорацией. Под этой кровавой декорацией лучше просить новые деньги. И мне абсолютно непонятно, когда люди относятся к этой угрозе наплевательски. Угроза страшная. И нужно требовать деэскалации. Нужно требовать мирных переговоров, от власти и действий, направленных на прекращение войны. Уже очевидно, что в таких условиях выиграть Украину ее не может, а может только дальше продолжать терять территории и людей. А этот процесс нужен только одному человеку. Зеленскому. Ну, простите, двум. Зеленскому и Байдену. Но Байдену будет уже скоро не нужен, останется только один Зеленский. Камень преткновения для всех. Будьте здоровы. Берегите себя.